أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. О сподвижниках, участвовавших в битве при Бадре, я рассказывал о превосходстве и достоинствах Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Сейчас я хочу рассказать о повествованиях, в которых посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, наделил его превосходством и высоким статусом. Хазрат Абу Бакр обладал той честью и превосходством, что во время мекканского периода посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ежедневно 1-2 раза посещал его дом. Передают со слов Амра ибн Аль-Аса, да будет доволен им Аллах, что в свое время пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поставил его во главе отряда, который должен был двинуться на Затус-Салясиль. Амр ибн Аль-Ас, да будет доволен им Аллах, сказал: «И я пришел к нему и спросил: кого из людей ты любишь больше всех, о посланник Аллаха?» Он ответил: «Айшу». Я спросил: «А из мужчин?» Он ответил: «Ее отца». Я спросил: «А кого потом?» Он ответил: «Умара ибн Аль-Хаттаба», и назвал еще несколько человек. Хазрат Сальма бин Аква передал, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, что Абу Бакр является наилучшим из людей после пророка. Хазрат Анас бин Малик повествует: посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, изрек: «Самая большая доброта и милосердие в моей умме проявляется Хазратом Абу Бакром». Передается от Абу Саида Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, что пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Поистине, когда человек из числа обитателей Илийюна, имеется в виду высоты рая, смотрит на остальных обитателей рая, от света его лика весь рай озаряется, как подобное жемчугу небесное светило. И поистине Абу Бакр и Умар принадлежат к их числу, и им уготовано благо, и они еще лучше, чем просто обитатели Илийюна». Хазрат Абу Хурайра повествует, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал: «Я оплатил каждому за его блага, кроме Хазрата Абу Бакра, за его блага его вознаградит сам Всевышний Аллах». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, перед своей смертью сказал:
Поистине, из всех людей наибольшее количество благодеяний оказал мне Абу Бакр, который был моим соратником и не жалел для меня своего имущества. И если бы мне пришлось выбирать Халиля, друга, кроме моего Господа, я непременно выбрал бы Абу Бакра, и между нами братство и любовь в исламе. Так пусть же не останется в мечети незапертых дверей, кроме двери Абу Бакра. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: Абу Бакр во мне, и я в нем. Абу Бакр мой брат в этом мире и в мире ином. В книге Тирмизи Хазрат Анас повествует. Сообщается, что Али сказал: посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: Абу Бакр и Умар, господа первых и последних зрелых людей рая, кроме пророков и посланников. Однако, о Али, не сообщай им об этом, пока они живы. Хазрат Анас повествует: посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, приходил к ансарам и мухаджирам туда, где они находились вместе. И среди них находились Абу Бакр и Умар. И никто из них не поднимал на него своего взора, кроме Абу Бакра и Умара. И, видя его, они улыбались, и он, видя их, улыбался. Хазрат Ибн Умар повествует, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обратившись к Хазрату Абу Бакру, сказал: «Ты будешь моим спутником в Хаузе, в райском водоеме, как ты был моим спутником в пещере». Джубайр ибн Мутим, да будет доволен им Аллах, передает: к пророку Аллаху, мир ему и благословение Аллаха, пришла одна женщина. У нее было дело к нему, и она спросила его: «А что мне делать, если я не найду тебя?» Как будто она имела в виду его возможную кончину. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если не найдешь меня, иди к Абу Бакру». Хазрат Ибн Умар повествует: однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вышел из дома, и вместе с ним были Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар, и они вместе зашли в мечеть. Один из них находился справа от него, а второй слева. И посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, держа за руки их обоих, сказал: «Так мы и воскреснем в день суда». Абдулла ибн Хантаб повествует: посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увидев Хазрата Абу Бакра и Хазрата Умара, сказал: «Они оба мои глаза и уши», то есть они оба самые близкие мне соратники. Благая весть о рае еще при жизни. Саиб бин Мусаиб передает со слов Абу Мусы аль-Ашари, да будет доволен им Аллах, что однажды он совершил у себя дома омовение, а потом вышел наружу и сказал себе: «Я не расстанусь с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и обязательно буду находиться вместе с ним весь этот день, чтобы служить ему». После этого он пришел в мечеть и спросил о пророке Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а люди сказали ему: «Он ушел в ту сторону». Абу Муса, да будет доволен им Аллах, сказал: «И я пошел вслед за ним, расспрашивая о нем людей, и в конце концов узнал, что он находится в месте, которое называется Бир-Арис. Тогда я сел у ворот этого колодца и ждал там, пока посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не удовлетворил свою нужду и не совершил омовения. После этого я направился к нему, и оказалось, что он сидит на середине края колодца Арис, подняв одежду до колен и опустив ноги в колодец.
Я поприветствовал пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а потом удалился и снова сел у ворот, сказав себе: «Поистине, сегодня я буду привратником посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». А через некоторое время туда пришел Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, и толкнул ворота. Я спросил: «Кто там?» Он ответил: «Абу Бакр». Я сказал: «Подожди», а сам пошел к пророку Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Абу Бакр просит позволения войти». Он сказал: «Впусти его и порадуй вестью о том, что его ждет рай». Тогда я вернулся и сказал Абу Бакру: «Входи и знай, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщает тебе радостную весть о рае». И Абу Бакр вошел и сел справа от пророка на том же краю колодца, опустив ноги в колодец так же, как это сделал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и также подняв одежду до колен. Я же вернулся к воротам и сел там. Что же касается моего брата, который хотел присоединиться ко мне, то я расстался с ним в то время, когда он совершал омовение, и я сказал себе: «Если Аллах желает кому-то блага, Он приведет его сюда». И в этот момент какой-то человек толкнул ворота. Я спросил: «Кто там?» Пришедший ответил: «Умар бин Аль-Хаттаб». Я сказал: «Подожди», а сам пошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поприветствовал его и сказал: «О посланник Аллаха, Умар просит позволения войти». Он сказал: «Впусти его и порадуй вестью о том, что его ждет рай». И я вернулся к Умару и сказал: «Входи и знай, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, радует тебя вестью о рае». Тогда Умар вошел и сел рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, слева от него на том же краю колодца, опустив туда ноги, после чего я вернулся к воротам и сел там. И я снова сказал себе: «Если Аллах желает такому-то блага, Он приведет его сюда». А через некоторое время пришел еще один человек и толкнул ворота. Я спросил: «Кто там?» Пришедший ответил: «Усман бин Аффан». Я сказал: «Подожди», а сам пошел к пророку, мир ему и благословение Аллаха, и сообщил ему о приходе Усмана. Он сказал: «Впусти его и порадуй вестью о том, что его ждет рай после того, как его постигнет беда». Тогда я вернулся к Усману и сказал: «Входи и знай, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, радует тебя вестью о том, что тебя ждет рай после того, как тебя постигнет беда». И Усман вошел, увидев же, что на этом краю колодца уже нет места. Он сел на другой стороне напротив них. Сообщается, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся на гору Ухуд вместе с Абу Бакром, Умаром и Усманом, и гора задрожала под ними. Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, топнул ногой и сказал: «Остановись, о Ухуд! Поистине на тебе пророк, правдивейший, и два шахида, мученика». Хазрат Саид ибн Зейд повествует: «Я свидетельствую, что 9 человек являются обитателями рая. Если я буду свидетельствовать о 10-м человеке, то это не будет грехом». Его спросили: «Кто они?» Он ответил: «Однажды мы вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находились на горе Хира, и она затряслась. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к ней, сказал: „Не трясись, здесь находится пророк,
праведники и мученики. Кто-то спросил его, кто был там из этих 10 обитателей рая. Хазрат Саид ибн Зейд сказал, там были посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар, Усман, Али, Талха, Зубейр бин Аввам, Саад и Абдурахман бин Ауф. Затем его спросили, кто был 10-м? Он ответил, 10-м был я. Первое повествование взято из Бухари. Согласно ему, они были на горе Ухуд, а согласно второму повествованию, которое взято из Сахих ат-Тирмизи, они находились на горе Хира. Здесь я хочу разъяснить, что в этом повествовании упоминаются имена 10 сподвижников, которым уже при жизни посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сообщил радостную весть о рае. Они были очень близки к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и давали очень хорошие советы. Биографы называют их Ашра Мубашра, то есть 10 людей, получивших благую весть о рае еще при жизни. Тем не менее, следует понимать, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не только этим 10 людям сообщил благую весть о рае. Кроме них, были еще много сподвижников и сподвижниц, которым посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил благую весть о рае. Кроме этих 10 сподвижников, было еще около 50 сподвижников и сподвижниц. И кроме этого, есть еще 313 участников битвы при Бадре, а также участники битвы при Ухуде, а также весть о рае была сообщена принесшим Баятуль Резван обет довольства при заключении худайбийского договора о примирении. От Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, передается. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил, «Кто из вас сегодня постится?» Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал, «Я». Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил, «А кто из вас сегодня принимал участие в похоронной процессии?» Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал, «Я». Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил, «А кто из вас сегодня накормил неимущего?» Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал, «Я». Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил, «А кто из вас сегодня навестил больного?» Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал, «Я». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Любой человек, который сделает все это, непременно войдет в рай». Этот хадис взят из сборника хадисов Муслима. Передается от Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Ангел Джабраил, мир ему, подошел ко мне, взял за руку и показал врата, через которые войдет моя община». В это время Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал, «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, я тоже вместе с тобой хочу посмотреть на эти врата». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Что касается тебя, о Абу Бакр, поистине ты первым будешь из моей общины, кто войдет в райскую обитель после меня». Хазрат обетованный реформатор, упомянув этот хадис, сказал, «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидел в окружении своих сподвижников и начал рассказывать о рае и его благах, и о тех благах, которые Всевышний Аллах предопределил для него. Услышав это, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал, «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молитесь о том, чтобы я был с вами в раю». Что касается того, кто попросил об этом в некоторых повествованиях, встречается другое имя, а в некоторых имя Хазрата Абу Бакра. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил, «Я надеюсь, что ты будешь со мной, и я молюсь об этом Аллаху». Когда сподвижники услышали эти слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в их сердцах, естественно, возникли мысли о том, чтобы тоже попросить об этом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Сначала они думали, что они не могут быть удостоены чести находиться рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в раю. Но после того, как они увидели пример Хазрата Абу Бакра, или согласно другой версии другого сподвижника, что он попросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молиться об этом, они убедились, что это не невозможно, а возможно.
И один сподвижник встал со своего места и сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молитесь о том, чтобы я тоже был с вами в раю». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да окажет тебе свою милость Всевышний Аллах, но тот, кто первым попросил об этом, опередил тебя с просьбой об этой мольбе». Хазрат обетованный реформатор в другом месте сказал: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что в эти врата рая войдут те, кто совершают другие виды богослужения». И таким образом он назвал разные врата рая и разные виды богослужения. Хазрат Абу Бакр тоже находился рядом с ними и сказал: «О посланник Аллаха, в определенные врата войдет тот, кто уделяет внимание одному определенному виду богослужения. А тот, кто уделяет внимание всем видам богослужения, в какие врата рая он войдет?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Он сможет войти во все 7 врат рая, и я надеюсь, о Абу Бакр, ты будешь одним из них». Воспоминания о Хазрате Абу Бакре, иншаллах, я продолжу в следующий раз. Сейчас я поделюсь воспоминаниями о некоторых умерших и проведу их джаназу, погребальную молитву. Первое воспоминание будет об уважаемом Абдуль-Басид Сахибе, амире общины Индонезии. 8 октября он скончался в возрасте 71 года. Инна лилляхи ва инна илляйхи раджиун. Он был сыном Маульви Абдуль-Вахида Сахиба с острова Суматра. После окончания колледжа в возрасте 21 года, 20 сентября 1972 года он поступил в Джами Ахмадия в Рабве и получил диплом миссионера «Шахид» в 1981 году. И в этом же году он был назначен миссионером в Индонезии. В 1987 году Комитет управления общины Индонезии решили отправить одного миссионера в Куала-Лумпур в Малайзию, чтобы он получил гражданство Малайзии, и затем отправить его в Таиланд в качестве миссионера. И Хазрат IV халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, одобрил назначение Абдуль-Басита Сахиба, и он был отправлен в Таиланд. А спустя некоторое время он снова получил назначение в Индонезию, и до самой своей смерти служил в Индонезии. И он также получил возможность в течение долгого времени служить в качестве амира общины Индонезии. В общей сложности он получил возможность прослужить 40 лет. Он оставил супругу, 3 сыновей и 2 дочерей. Его супруга Мосли-Вади рассказала: «Покойный обладал болью за общину, и он отдал предпочтение общине перед всем остальным. В качестве его супруги я свидетельствую о его страстном служении общине». Один его племянник по имени Тахир Сахиб пишет: «Покойный полностью подчинялся всем распоряжениям центра общины. Однажды он сказал мне, что он хочет поехать в Малайзию, чтобы встретиться со своей семьей, и он купил билет на самолет. Спустя неделю я увидел его и спросил его, почему он не уехал в Малайзию. И он ответил: «Я получил письмо из центра, и они не разрешили мне поехать в Малайзию, и я не выполнил своего намерения и не сожалел о купленном мною билете». Один служитель общины, который работал с ним, рассказал: «Покойный всегда с большой любовью учил нас и объяснял нам все. И несмотря на то, что он был амиром общины, он не требовал никаких удобств для себя. Он довольствовался только тем, что давала ему община. Он отдавал предпочтение смиренной жизни. Во время работы он приходил к нам, сидел рядом с нами, прочитывал письма и давал нам распоряжения. Он очень уважал миссионеров, обладал глубокими и широкими знаниями, и прежде чем решить любое дело, он всегда советовался с комитетом общины. Он был достойным человеком, наполненным смирением. Он был общительным человеком и открыт ко всем, к старшим и к младшим, и относился с высокой нравственностью. Он безгранично любил Ахмадийский халифат и всегда наставлял нас сразу же поступать согласно распоряжению халифа времени, оставляя свое личное мнение. И он всегда отдавал предпочтение системе общины и заботился об имуществе общины и берег его
строго поступал с тем, кто нарушал систему общины. И он приходил в офис раньше других служителей. Если он по каким-то причинам не приходил в офис или задерживался, он обязательно предупреждал об этом, и во время работы, когда ему приходилось уходить на некоторое время, он сообщал об этом своим сотрудникам, работавшим вместе с ним. Он с большим вниманием читал отчеты и письма и уделял внимание всем деталям, и в случае необходимости он работал до поздней ночи. Когда он посещал членов общины, он дарил детям подарки и встречал всех с любовью. Он был таким наставником, которым все были довольны. Амир Сахиб для меня и для всех членов общины был словно духовным отцом, и он всегда отдавал предпочтение системе общины и действовал согласно правилам общины. Хузур сказал, каждый амир должен обладать этими качествами. Далее он сказал, когда он выражал свое недовольство кем-либо, он всегда заботился о его чести. И не было такого, чтобы из-за своего недовольства кем-либо он говорил что-то плохое в его адрес. И он всегда наказывал с целью исправления, а не из-за неприязни и злобы. Напротив, он наказывал с целью исправления. И многие мусульмане Ахмади получали у него советы относительно своих имущественных дел. Он с большой любовью и усердием заботился о членах общины Индонезии. В течение последнего года, несмотря на свою болезнь, он участвовал во всех собраниях и совершал рабочие визиты в местные общины и поддерживал с ними связь. Он не позволил своей болезни воспрепятствовать ему в этом. Махмуд Варди Сахиб, работник индонезийского отдела здесь, в Лондоне, рассказал, он обладал многими хорошими качествами, и самым лучшим из них были его глубокие знания. Он был человеком, любящим глубокие знания, то есть любил всегда получать новые знания. И он обладал широкими знаниями в разных областях. Он обладал превосходством в знаниях на любые темы, о которых мы с ним беседовали. Кроме знаний о литературе общины, он обладал также и мирскими знаниями. Он регулярно читал газеты и национальные и международные газеты на индонезийском и английском языке. И во время выступлений его речь всегда была короткой и насыщенной, и он объяснял людям простыми и доступными словами, и каждый мог легко понять его речь. Он носил скромные одежды, но был очень почтенным человеком. В нем полностью отсутствовали церемонность и показуха. Люди из каждого социального слоя, безо всякого стеснения, могли спокойно сидеть рядом с ним и общаться. Он относился ко всем с уважением и уделял должное внимание их статусу. Миссионер и преподаватель в джаме Ахмадия в Индонезии по имени Фазли Умар Фарук Сахиб рассказал, «С детства я получил возможность находиться рядом с Амиром Сахибом. Когда община Индонезии испытывала трудности, он всегда поднимал дух членов общины с терпением, мужеством и усердием, и наставлял их проявлять терпение и возносить мольбы. И он с большим смирением и рыданиями возносил мольбы и всегда вовремя совершал молитвы в мечети. Он заботился о людях, посвятивших свою жизнь служению религии. И когда он отправлял новых миссионеров, он всегда дарил им подарки». Еще один преподаватель джами Ахмадия в Индонезии, Сайфулла Мубарак Сахиб, рассказал, Мауляна Абдуль-Басид Сахиб был хорошим примером для всех, посвятивших свою жизнь служению религии. Он принимал участие во всех мероприятиях общины и ко всем относился с мягкостью и уважением. И любое собрание, на которое он приходил, становилось интересным. И он всегда улыбался. Когда я учился в джаме Ахмадия, после молитвы Магриб он сидел среди нас и беседовал с нами на разные темы и расспрашивал нас о нашей учебе и наших делах. Нуруддин Сахиб, миссионер, рассказал, Амир Сахиб всегда во всем показывал свой личный пример.
В 2018 году мы заложили фундамент нашей мечети, и в это время у нас было всего 60 миллионов индонезийских рупий, а для строительства мечети нужно было 1,5 миллиарда индонезийских рупий. Хузур поясняет, индонезийская рупия очень слабая валюта, и у них говорят только о миллионах и миллиардах. Далее он рассказал, во время закладки фундамента Амир Сахиб сказал, сколько бы у нас не было средств, мы начнем строительство мечети и затем увидим примеры помощи Всевышнего Аллаха, поэтому не стоит бояться. Нам нужно 1,5 миллиарда для строительства мечети, а у нас есть 60 миллионов, что составляет 4% от необходимой суммы. И затем Амир Сахиб вынул из своего кармана кошелек и пожертвовал деньги на строительство мечети. Увидев его пример, люди начали активно жертвовать, и благодаря этому 80% строительства мечети было завершено в течение 2 лет. Затем пришла пандемия. Доходы людей упали, и строительство мечети остановилось. Мы подошли к Амир Сахибу и сказали ему, что мы хотим завершить строительство мечети, и для этого нужно 150 миллионов рупий. И мы надеялись, что центр поможет нам. Амир Сахиб сказал, что центр вам не поможет, и утверждал, что мы сможем завершить это строительство без помощи центра. И он спросил, сколько вас? Мы ответили, в нашей общине 160 человек. Узнав об этом, Амир Сахиб с большим спокойствием спокойно сказал нам, скажите каждому пожертвовать по 1 миллиону рупий. Хузур поясняет, это равно 100-125 фунтам стерлингов. Далее он написал, сначала мы думали, что будет нелегко осуществить это дело. Однако, когда мы стали поступать согласно наставлению Амир Сахиба, Всевышний Аллах вложил в сердца людей любовь и страсть к пожертвованиям на строительство мечети, и Амир Сахиб сам тоже пожертвовал на это. И в течение 3 лет строительство нашей мечети было завершено. Бывший министр по делам религии, не являющийся мусульманином Ахмади, сказал об Амире Сахибе, «Я считаю его человеком, обладавшим связями с людьми, находящимися на всех уровнях. Он всегда отдавал предпочтение человечности, где бы он ни находился. Он везде призывал к проявлению взаимного уважения, толерантности и заботе друг о друге. И я считаю, что это является обязанностью всех нас, а не только мусульман Ахмади в Индонезии. И все индонезийцы должны следовать по его стопам, и мы должны стараться выполнять его наставления. И мы должны устранить все наши разногласия, потому что они создают ненависть между нами и неуважение друг к другу. Посол Туниса в Индонезии Зухери Сахиб написал, «Я научился у Амир Сахиба тому, как мы можем проявлять свою любовь к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, его семье и ученым, и каким образом мы должны поступать согласно его учениям. Ахмади подвергались притеснениям, ругательствам и жестокостям, и Ахмади Индонезии с большим мужеством вытерпели все это. И покойный Амир Сахиб в это трудное время встал на путь проявления заботы о членах общины. И несмотря на притеснения, ругательства, несправедливости в отношении мусульман Ахмади, Амир Сахиб учил нас служить своей стране, своей религии и человечеству, проявляя искренность и преданность, потому что Ахмади во всем мире придерживаются верования «любовь ко всем, ненависть никому». Я свидетельствую о том, что Амир Сахиб являлся возлюбленным ученым Всевышнего Аллаха, смиренным человеком, обладающим наивысшей нравственностью. Руководитель одной организации по имени Ния Шарифуддин Сахиба сказала, манера речи Амира Сахиба оказывала большое влияние на других. Он разговаривал с людьми с добротой и уважением. В его словах была видна любовь к своей стране. Его слова подтверждали следование девизу общины «Любовь ко всем, ненависть никому». Я свидетельствую о том, что он был очень добрым человеком, и он был тем лидером,
который разговаривал с людьми с чувством веры и любви. Мираджуддин Сахиб написал: во время его руководства общиной Индонезии община подвергалась сильным противодействиям, и во многих местах были совершены нападения на Ахмади. И он вытерпел все это с большим мужеством и спокойствием. И все государственные служащие очень уважали его, и это благодаря его хорошим связям с ним. Асум Сахиб, ректор Джами Ахмадия в Индонезии, написал: Амир Сахиб был предан институту Ахмадията. Я являлся его соседом, и поэтому мы часто вместе ходили в мечеть на намаз. И перед своим отъездом в разные общины он всегда сообщал мне о том, какие общины он посетит, и он говорил, что мне тоже следует посетить эти общины. Он очень заботился о Джами Ахмадия, и в качестве члена Совета Джами Ахмадия во время собеседования с желающими поступить в университет он давал им наставления. Вы станете миссионерами общины, и поэтому старайтесь стать примером для всех членов общины в каждом аспекте. И меня он тоже наставлял относительно этого. И относительно недостатков какого-либо студента он сообщал лично мне и говорил, чтобы я постарался сделать все, чтобы этот недостаток был устранен. Он проявлял большой интерес к делам студентов Джами Ахмадия. Иршад Мальхи Сахиб, миссионер в США, пишет: «Я был однокурсником Басид Сахиба в Джамия и соседом по комнате, и поэтому я получил возможность близко видеть его. Он был очень интеллигентным, умным, жизнерадостным, общительным и улыбающимся. Он был хорошим игроком в бадминтон и всегда выиграл в рабве. Он мне рассказывал, что когда он собирался приехать на учебу из Индонезии в Рабву, один клуб пригласил его стать игроком этого клуба за большой гонорар. И его отец, Мауляна Абдуль-Вахид Сахиб, очень беспокоился о том, что его сын Абдуль-Басид изменит свое намерение учиться в Джами Ахмадия из-за этого большого гонорара. Он рассказал, что когда он увидел беспокойство своего отца, он успокоил его и пообещал, что он никогда не оставит религию из-за мирских благ, и таким образом он отказался от этого большого гонорара ради религии. И вся его жизнь свидетельствует о том, что он всегда отдавал предпочтение религии перед всем иным, и он выполнил свое обещание. Он очень любил Ахмадийский халифат и был преданным и искренним в отношении Ахмадийского халифата. Во время учебы в Джами Ахмадия он был очень близок к Хазрату Третьему халифу обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, и мы называли его любимчик Хазрата Третьего халифа. Одним словом, в период каждого халифа обетованного Мессии он проявлял преданность и искренность. Пусть Всевышний Аллах простит его, смилуется над ним и возвысит его степени в раю. Пусть Всемилостивый Аллах дарует общине миссионеров и служителей, подобных ему. Я тоже лично видел его полностью повинующимся и бескорыстным человеком. Пусть Всевышний Аллах заменит его подобным ему человеком. Все миссионеры и проповедники Индонезии и всего мира должны следовать его примеру. Это не является сказкой, и сегодня есть люди, которые отдают предпочтение религии перед миром, и он должным образом выполнил свой обет посвящения. Следующее воспоминание будет о госпоже Зайнаб Рамазан Сахибе, супруге Юсуфа Усмана Камбалы, миссионера в Танзании. Она скончалась на 70-м году своей жизни. Инна лиляхи ва инна ляхи раджун. Ее муж Юсуф Усман Камбали написал: «Моя супруга была очень добродетельной и искренне участвовала в делах общины. Она очень хорошо относилась к соседям, заботилась о бедных и сиротах, уважала миссионеров и служила им, и активно участвовала в пожертвованиях. Где бы мы ни жили, она везде участвовала в делах общины, и ко всем мусульманам Ахмади она относилась искренно. В течение 2,5 лет она болела раком, лечилась у лучших докторов, но предопределение Всевышнего Аллаха одержало верх, и она скончалась. В ее похоронах участвовало около 1000 человек из
Топора и соседних поселений. Среди них были ее родственники, не являющиеся мусульманами Ахмади. Она оставила 3 сыновей и 3 дочерей, и у них у всех есть семьи и дети. Пусть Всевышний Аллах помилует ее и простит ее. Следующее воспоминание о Халиме Бигам, супруге шейха Абдуль-Кадира, дервиша Кадиана. Она скончалась в прошлом месяце. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Она регулярно совершала 5-кратные молитвы, постилась, была терпеливым человеком, смиренной и обладала хорошей нравственностью. Она прилагала усилия, чтобы ее дети регулярно совершали намаз и читали священный Коран. Пока здоровье позволяло ей, она учила детей в Кадиане священному Корану. Она любила Ахмадийский халифат и всегда отзывалась на призыв халифа времени. Она с большим терпением и благодарностью прожила то время, когда ее муж стал дервишем Кадиана, и, несмотря на свою бедность, она никогда не отпускала нищего с пустыми руками. Ее дом, находящийся рядом с обителью Мессии, в дни Джальсы Соляна наполнялся гостями, и она с открытым сердцем принимала гостей и оказывала им достойное гостеприимство. Она была мусия. Ее сын, шейх Насир Вахид, служит в качестве исполняющего обязанности администратора в больнице Нур в Кадиане. 3 ее дочери живут за рубежом. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ней и простит ее. Следующее воспоминание о госпоже Миле Анисе и Аписай. История ее жизни очень удивительна, и история принятия ею Ахмадията тоже очень удивительна. Она была очень искренней и преданной женщиной. Она скончалась несколько дней назад в возрасте 73 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Хаджа Файз Сахиб, миссионер из Карибати, пишет: Миле Аниса Аписай Сахиба была первой мусульманкой и первой мусульманкой Ахмади в Карибате. Она каким-то образом нашла экземпляр священного Корана, и это в том месте, где трудно найти даже другие книги. И она начала читать священный Коран с переводом. Когда она прочитала священный Коран, она всем сердцем уверовала в него и стала носить хиджаб. И когда наш первый миссионер, покойный Хафиз Джабраиль Саид Сахиб, прибыл в Карибате, он спросил людей: «Есть ли здесь мусульмане?» И все люди сказали: «В нашей стране только Миле Аниса Аписай является единственной мусульманкой». Посмотрите на милость Всевышнего Аллаха. В год, когда Миле Аниса Аписай Сахиба всем сердцем стала мусульманкой, в тот же год Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, отправил туда первого миссионера, и эта смелая женщина еще до прибытия туда первого миссионера начала проповедовать ислам своей семье и друзьям. И в этой маленькой стране, население которой составляет 100 000 человек, люди начали говорить, что одна женщина в их стране стала мусульманкой. А когда наш миссионер, покойный Хафиз Джабраиль Саид Сахиб, приехал в Карибате, Всевышний Аллах одарил его одной помощницей, которая уже готова была стать мусульманкой Ахмадии. Она стала известной по причине своего принятия ислама, ношения хиджаба и проповедования. А когда наш миссионер Хафиз Джабраиль Саид Сахиб приехал в Карибати, она принесла обет верности и вошла в Ахмадият, и она обеспечила его жильем и другими необходимыми вещами. И она проповедовала вместе с ним, и много людей благодаря ее проповедованию вошли в лоно Ахмадията. Она безгранично любила общину, очень уважала миссионеров, и несмотря на сильные противодействия, ее вера не ослабла. Где бы она ни была, она везде носила хиджаб, и ее одеяние сыграло свою роль при проповедовании. Она никогда не позволяла себе утратить веру и бросить хиджаб из-за насмешек людей и из-за ругательств и причиняемых ей мучений. И она ставила после себя пример того, что хиджаб носится только ради Бога и не следует обращать внимание на то, что говорят люди. Когда она стала мусульманкой в сердце, она не знала, как надо совершать намаз, и она совершала намаз без саджды, совершения земного поклона. Увидев ее совершающий намаз, ее отец сильно разгневался и угрожал ей тем, что порвет священный Коран. В ответ она сказала своему отцу: «Тогда порвите те страницы Библии, в которых упоминается о том, что Иисус тоже поклонялся Всевышнему Богу». Она с большой храбростью придерживалась своей веры, и после прибытия миссионера она научилась совершению намаза и затем учила намазу других. В то время в этой стране люди смотрели на ислам с презрением, и она одна противостояла всем.
И не испытывая никакого страха перед людьми, она рассказывала об учении священного Корана и не боялась никого, кроме Всевышнего Аллаха. И благодаря этому ее качеству многие люди и политики испытывали перед ней робость. И благодаря милости Всевышнего Аллаха, ее мужеству и вере, политики помогли в регистрации общины. А сначала в регистрации общины по причине противодействий были трудности. И многие люди, которые знали ее, из-за робости перед ней не говорили ничего плохого об исламе. Ее дом всегда был открыт для людей, и она говорила: «Пусть тот, кто хочет, задает свои вопросы». И она наставляла всех членов своей семьи совершать намаз. В течение долгого времени ее дом служил в качестве центра для намаза. Своего сына Ахмада Эписай, когда он вырос, она посвятила служению религии и отправила его учиться в джаме Ахмадия в Гану. Люди говорили ей: «Зачем ты отправляешь туда своего сына? Там его убьют». Однако она отправила его туда учиться с большой гордостью. По предопределению Всевышнего Аллаха, ее сын Ахмад Эписай заболел малярией и скончался. И тогда эти люди еще раз подошли к ней и сказали: «Твой сын умер, потому что ислам является ложной религией». Однако Мели Аниса Эписай не обратила на их слова никакого внимания и продолжала твердо придерживаться ислама. И она с еще большим усердием начала работать и проповедовать. Смерть сына не оказала никакого влияния на ее веру и на ношение ею хиджаба. Вместе с ней другие ее дети тоже продолжали твердо придерживаться ислама, и дело проповедования продолжалось. Она оставила 3 дочерей и 1 сына. Пусть Всевышний Аллах дарует им терпение и мужество, и пусть Всевышний Аллах дарует им возможность служить исламу и Ахмадияту, подобно их матери. И пусть Всевышний Аллах благословит то семя, которое она посеяла там, и согласно ее желанию, этот маленький остров вошел в лоно Ахмадията. И пусть Всевышний Аллах дарует общине женщин и матерей, подобных той, которая безо всякой боязни проповедовала и устанавливала свои примеры, твердо стоя на своей вере, и больше миссионеров-проповедников выполняла обязанности по проповедованию. Да простит ее Всевышний Аллах, смилуется над ней и возвысит ее степенями в раю. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر